Чубак Хаджи был для нас очень был близким человеком. И по сей день вот просто-напросто, вот по сегодняшнюю минуту не могу принять, не могу просто осознать то, что этого человека нету. На самом деле это неописуемая боль. Неописуемая боль. Это огромная и огромная потеря не только для Кыргызстана, это огромная потеря для всего тюркского мира, для всего исламского мира. Это был очень приятный, очень светлый, очень добродушный человек, который обладал не только знаниями, мудростью, но еще был носителем очень высоких нравов. И если, как говорится, то, что люди верующие являются свидетелями друг за друга пред Всевышним Аллахом Субхану ва Тааля, и если наше свидетельство имеет какой-то смысл, на самом деле я являюсь свидетелем, что это был очень достойный человек, это очень светлый был человек, очень правильный человек. Я с ним не так много времени провел, но бывали моменты, когда вместе ужинали, вместе обедали, на каких-то месте принимали мероприятия, и всегда с ним было очень комфортно, с ним всегда было очень и очень комфортно. Он ежегодно прилетал в Москву вместе с шейхом Абдушакуром. Они принимали участие в том числе и в наших мероприятиях. В Московской соборной мечети читали лекции, читали проповеди. И мечети наполнялись людьми, переполнялись людьми. Люди приходили с тем, чтобы послушаться, с тем, чтобы проникнуться вот этой вот атмосферой духовности, которую эти люди несли. На самом деле очень тяжело признать, очень тяжело принять то, что его больше нету. Интересно такой момент, то, что сегодня утренний намаз прочитал, таспихат посидел, почитал, потом прилег, и вот несколько раз утром просыпался от очень сильной боли, как будто кто-то изнутри прям меня режет. Субханаллах, просыпаешь, вот сильная боль, вроде опять засыпаешь, опять сильная боль. И вот, наверное, вот эта боль, это было как некое такое предвещение того сообщения, которое ты прочитаешь с утра, открыв телефон. Да, субханаллах. Сегодня после полуденного намаза прочитали Коран, прочитали дуа, но так как люди с дистанции садятся, зал практически был переполнен, и несколько человек, они просто рыдали. Это был просто вот так. Кто-то сбоку записал видео, выложили тоже в Инстаграм. Не то, что я там попросил кого-то, это независимо от меня, эту запись сделали, она такая некачественная. И на телефоне не слышно этот звук, но реально я как бы был свидетелем этому. То, что вот люди в мечети, находясь в Москве, они просто рыдали. Это был громкий плач. И, наверное, не любой удостоится вот таких вот переживаний, когда он уйдет из этой жизни.